Так, мы завершили одну дверь, доклеили, точнее, мы завершили две карты, но, к сожалению, снять уже не успели, так что ждите продолжения. В целом получается очень даже отлично. Еще покрасим ручки, и будет вообще огонь. На самом деле делать это не так сложно. Если, девочки, вы решите заняться этим самостоятельно, то маникюру можно сказать «до свидания». Вот. И перчатки тоже одной пары, я думаю, будет мало, потому что